В окно дома, который снимал Булат, постучали. На улицу вышла жена, но никого снаружи не увидела. Через какое-то время снова стук. На этот раз вышел сам Булат. Прошел вокруг дома. Никого. «Надо бы поймать шутника и уши ему надрать», – подумал мужчина. Когда Булат зашел в дом, на крышу, в окна и двери обрушился целый град громких стуков. Казалось, что много людей обступили дом со всех сторон и стучат по нему молотками. 10 тысяч километров пути по Казахстану, 12 городов, 37 населенных пунктов, 32 исторических памятника и объекта духовного наследия. Старинные предания и невероятные истории наших современников. Таинственные встречи, зашифрованные послания, чудеса, обряды и посвящения. Это «Легенды степи» в программе «Знаки». Экспедиция 7 канала с Нуридином Бидосовым сегодня посетит южный оазис нашей страны. Мы узнаем, кому и за что даются земные блага, как герою нашей истории удалось улучшить свои жилищные условия, а также какое место стоит посетить, чтобы уберечь себя на дорогах. Казахстанский Техас, центр Южно-Казахстанской области, пуп земли, как его еще называют? В общем, вы поняли, да? Я в Чимкенте! Всем салем! Здесь соседи общаются как близкие родственники. И, кстати, здесь надо обязательно побывать на свадьбе, даже если вы не знаете никого. А вы знаете, какую песню на шымкентских свадьбах или тоях заказывают по 10 раз? Қызыл өрік, көріп қалдым. Сүйіп, нет. Я понял. Если Алмата – это кошелек, Астана – это шапка, Туркестан – это сердце, а вот Шымкент – это желудок. Он дает топливо всем остальным органам. Город мастеров и пиарщиков. Произведения искусства здесь стоят прямо на улице. Вот. Кто сказал, что все здесь ездят на красный свет? Вот, зеленый. Шымкент означает зеленый город. Здесь растут фрукты и овощи. Здесь особые люди, особый климат и даже особые гаишники. Но я имею в виду дорожных полицейских. Что? Вы что-то имеете против чимкентских гаишников? Вот сейчас мы проедем, и вы узнаете. Кстати, если нас ни разу не остановят с нашими номерами, вы заберете свои слова обратно. Попали в Шымкент? Берегите желудки. Здесь кормят очень вкусно и дешево. Город – большой базар. Тойхана на Тойхане, рынок на рынке, кафе на кафе, аптека на аптеке, ну и еще заправка на заправке. Великолепно.
Шымкент – это не просто третий по величине город страны с населением около 1 миллиона человек, а город, в котором все по максимуму. Гостеприимство, комфорт, энергия горожан и летняя жара, плюс 40 в тени. Но как бы весело я не проводил время, надо вспомнить о том, для чего я приехал в свой родной город. Прямо в центре Шымкента, в тихом и уютном уголке, когда-то находилась усыпальница святого Кошкар-Ата, знаменитого мудреца и проповедника Средней Азии. О святом Кошкар-Ата не сохранилось достоверных письменных сведений, но существует много преданий, которые передаются в народе от потомка к потомку. Будучи в юности учеником Хаджа Ахмеда Ясави, он всегда относился с почтением к своему учителю, внимательно изучал его труды и следовал его заветам. Праведностью жизни своей, глубокими знаниями Корана и хадисов, мудростью и желанием помочь людям заслужил Кошкар-Ата себе славу и уважение и был избран судьей. Пребывая на этом посту, он всегда стоял на стороне справедливости и никогда не шел на поводу у знатных и богатых людей. Изначально святой мудрец был похоронен именно здесь. Это его старый мазар. Почему старый? Потому что он находился в центре города. А потом люди решили захоронить его останки уже подальше от городского шума и суеты. Поучительно, что наш народ испокон веков почитает не богачей или власть имущих, а помнит главным образом просветителей, служителей искусства или просто хороших людей. Есть поверье, что Кошкар-Ата благословляет людей на богатство. К нему приходили люди, которые искали достойную жизнь и не имели средств. Он выбирает из числа паломников того, кто ему приглянулся, и щедро его одаривает, исполняя все заветные его желания. Но дает он ровно столько, сколько нужно для нормальной жизни. Ничего лишнего, в это верится легко, глядя на то, как живут чимкенцы. Всех горожан щедро одаривает Ата, но и сам, наверное, ждет благодарности от потомков. Амир сидел в машине и вслушивался в тишину. На его лице была легкая улыбка, он был в предвкушении чего-то удивительного. Этот одиночный удар молотка по наковальне, который он только что услышал, не спутать ни с чем. Удары по металлу Амир слышал и раньше, и каждый раз этот звук сулил ему какое-нибудь приятное испытание. Незадолго до этого, когда он услышал стук по наковальне и пошел на него, то обнаружил под ногами крупные купюры. Сначала Амир хотел оставить их себе, но решил подождать. Через некоторое время он увидел бабушку, которая тяжело вздыхала и причитала. Первая мысль, что возникла в его голове, не она ли потеряла эти деньги? Парень, недолго размышляя, спросил ее об этом. Так и оказалось. Бабушка умудрилась потерять свою пенсию и совсем не надеялась, что ее вернут. Осчастливив женщину, Амир почувствовал себя героем-спасителем. На душе у него стало хорошо. В другой раз, когда Амир услышал звон наковальни и пошел на его зов, то нашел дорогой телефон. Он лежал на самом видном месте, но никто его будто бы не замечал. Вскоре он заметил и его хозяйку. Взяв в руки свой телефон, она сказала, что его подарили ей родители. Было бы очень обидно потерять его. В ее глазах было столько радости, что Амир снова почувствовал себя на крыше мира. Если честно, я даже не ожидал, что совершать такие поступки окажется для меня настолько приятным и даже, можно сказать, полезным. Потому что в тот период моей жизни я был немного потерян, не до конца уверен в себе. И совершив их, я понял, что они помогают мне найти себя в этой жизни. Подумал Амир, что в помощи людям заключается теперь его миссия на земле. Но больше всего
Воображение будоражил тот факт, что звон наковальни, который предшествовал его добрым поступкам, появился в его голове после того, как он посетил святое место – Тимир-Ата. Видно, этот дедушка рассчитывает на меня и хочет через меня вершить на земле добрые дела, думал юноша. У меня был период, когда я не мог себя найти. И я от своих знакомых, друзей услышал, что если совершить поездку к этому месту, которое считается святым, и совершить определенный обряд, который заключается в том, что нужно всего лишь постучать молотком по наковальне. Я это сделал, и с тех пор я, как бы это ни прозвучало, стал слышать этот звук постоянно. Вот и сейчас Амир сидел в машине и вслушивался в звон наковальни. На этот раз он отличался от предыдущих. Его удары не прекращались, они были равномерными и постепенно становились громче. Парень понимал, что эти звуки слышит только он, и пошел в ту сторону, откуда, по его мнению, они раздавались. Мне было очень интересно, что произойдет. Это стало походить на своего рода уже игру, как бы я получал задание, проходил его, и не буду скрывать, в конце всего этого я ожидал некоторое вознаграждение. Видит Амир перед собой домик, его двери открыты. Звон как будто бы оттуда раздается. Но не заходить же ему в чужой дом. Остановился юноша, задумался. Может быть, кому-то помощь нужна, и он ждет меня, подумал Амир. А если нет? Вдруг люди испугаются моего появления и полицию вызовут. И тут очень громкий звук по металлу убедил его в правильности своего решения. И он вошел в дом. Я не такой человек, который может взять чужое, войти в чужой дом без разрешения. Это я воспитан иначе. Но, понимаете, тот период моей жизни, он был наполнен такими событиями, что я вел себя не как всегда и решил это сделать. Внутри дом выглядел очень скромно. Хозяина будто не было. Амир постучал и спросил разрешения войти. Тишина. Он постучал еще раз. Вдруг из глубины комнаты парень услышал слабый голос пожилого человека, который звал его по имени. «Амир! Амир!» Я был очень шокирован этим, так сказать, заходишь в чужой дом, слышишь свое имя, это очень необычно. Но я зашел туда ведомый этим звуком и зная, что что-то там приготовлено для меня. Идя на зов, Амир увидел пожилую женщину, лежащую на кровати. Увидев парня, Апа не встала, а только повернулась в его сторону. «Кто ты?» – спросила бабушка. «Я Амир», – ответил юноша. «Нет, ты не Амир», – проговорила Апа. «А где он, ты не знаешь? Где мой сын?» Позади послышались шаги. Молодой человек оглянулся и увидел другую женщину. «Вы кто?» – спросила она с тревогой. Амир принялся объяснять причину своего появления в этом доме. Естественно, я не стал рассказывать про звук наковальни. Просто, возможно, меня сочтут странным, и ведь такое не каждому поделишься с этим. Я просто объяснил ситуацию довольно банально, сказал, что я искал участок для покупки, и хотел, постучал и услышал свое имя, и подумал, неужели меня зовут? «Это не тебя зовет Сауле Апа, а своего сына», – объяснила женщина. «Но не дозовется она его никак, он не скоро сможет ее навестить. Не знаю, доживет ли она до того дня, когда он к ней вернется. Ну ладно, вы видите, и так задержались. Участков свободных здесь нет». Женщина уже хотела закрыть за Амиром дверь, но парень подумал, что не имеет права просто уйти отсюда, раз получил от Тимир-Ата знак «войти именно в этот дом». Я задал вопрос, который, наверное, покажется очевидным. Я спросил, не нужна ли моя помощь, могу ли какую-то помощь Сауле Апа, какую-то поддержку, возможно, чем-то я окажусь полезным. «Да чем ты можешь помочь больной бабушке?» – проворчала соседка.
Все, что для жизни нужно, мы приносим. Пенсия у нее приличная, а все остальное не в нашей власти», – закончила она. Пошел Амир к машине, сел в нее и стал уже отъезжать, как увидел, что другая соседка машет ему рукой. «Ты, я смотрю, на машине», – сказала она, подойдя к нему. «А что, если ты уважишь бабушку и свозишь ее в одно место, которое она очень любит?» «Конечно», – ответил Амир. «А куда именно?» «К Тимирши-Ата», – проговорила женщина. В тот момент я сидел в машине, потому что от неожиданности я мог бы, наверное, даже сесть. Так как это был большой шок для меня, удивление, потому что я не ожидал, что то место, где я получу свое благословение, где я начну, по сути, свой новый жизненный путь, и туда же мне надо будет отвезти эту опашку. Прошло время. Амир уже не раз возил Уляпу в место, куда их обоих привела дорога – Тимирши-Ата. Бабушке стало гораздо лучше, она будто ожила, стала веселой и разговорчивой. Звон наковальни в ушах Амира звучать перестал. Парень даже задавался вопросом, а не показалось ли ему все это. Иногда мне даже казалось, что, возможно, даже как сон, как некоторая фантазия. Ведь когда происходят в жизни события, которые выбиваются из общего ряда, и проходит определенное время, ты даже не веришь, было ли это на самом деле. Но, с другой стороны, я понимал, что было на самом деле, потому что был очень, так сказать, длинный ряд событий, который предшествовался ему. Амиру приятно было ощущать, что он стал частью какого-то грандиозного плана, предписанного свыше. Значит, не зря живет на земле, где все еще происходят чудеса. А не так давно ему позвонила хозяйка мобильного телефона. Совсем скоро вы узнаете, от каких болезней лечит святая река Кошкар-Ата. Что может произойти, если войти в воду в неположенном месте? По ком звонит наковальня и чей покой охраняет змея на древнем холме? В самом центре города течет река под названием Кошкар-Ата, и горожане верят, что эта река обладает целебными свойствами. Рождается речка, скорее всего, в горах, которые богаты талыми водами ледников, но потом она теряется в подземных ущельях, течет под городом и снова выходит на поверхность уже в центре Шымкента. Вплоть до 20 века горожане отмечали праздник Саиль-Кошкар-Ата в честь весны и плодородия. Праздник плодородия, конечно же, связан с родниковой речкой, ведь она питала своими водами не только город, но и его окрестности. Праздник проходил здесь, на берегу этой реки, и горожане верят, что река начинается именно с того места, где Кошкар-Ата уронил свой кувшин и разлил воду. Одна из легенд гласит, что как-то Кошкар-Ата вручил своему младшему брату собственный посох и наказал доставить для Ахмеда Ясави в Туркестан родниковую воду, чтобы учитель мог насладиться, испив воды из трудовых рук. Кошкар-Ата предупредил родственника, чтобы тот по дороге к Туркестану ни разу не оглянулся. Однако брат судьи, пройдя часть пути, нарушил уговор и обернулся, а вода, которую он спешил доставить по назначению, пролилась. В народе то местечко так и прозвали Су-Буршага, там, где пролилась вода. Видно, огромным был кувшин Кошкар-Ата, потому что родников в том месте, где он по преданию пролился, так много, что уже через 200 метров они превращаются в полноводную реку. Старожилы помнят, что раньше вода в реке была кристально чистой. Из нее пили, готовили пищу, а также лечили свои раны и болячки. Кстати, температура воды круглый год плюс 11 градусов. Здравствуйте! А вы можете нам рассказать что-нибудь интересное о реке Кошкар-Ата? Сейчас я живу недалеко от реки, а когда-то в 93-м году приехала сюда с сыном из Кызылординской области. Лечебная вода нас позвала. Тогда мой сын, 9-классник, был очень болен. На его ногах не заживали язвы. Сколько к врачам не обращались, никто не мог помочь. Потом я узнала, что в Шымкенте святая река есть.
Долго раздумывать не стали, собрались и приехали. Раны у сына за неделю зажили. С тех пор решили остаться здесь. Сейчас мой сын взрослый человек, отец 2 детей. Летом мы все вместе купаемся в устье реки. Здесь не везде можно купаться. Есть чистые места, где можно омывать только лицо и руки. Раньше я этого не знала. И однажды в таком месте целиком вошла в воду. В этот момент из глубины реки раздался странный звук. Его также услышал Ширакши, прибежал и сделал мне замечание. По одной из легенд, в кровавом сражении наши воины потерпели поражение. Они собрались в этом месте и стали оплакивать погибших. От их слез образовались тысячи родников, которые слились в один. Легенду о войнах мне раньше слышать не доводилось. Видно, в народном творчестве есть немало преданий о реке, которые передаются из уст в уста. Я знаю еще об одном, и связано оно со святым Кошкар-Ата. В жаркий летний день шел караван по степи, и не осталось у путников ни капли воды. В округе ни одного колодца. Видят путники, идет старец. Спросили его о колодце. Старец указал на 3 огромных камня, сказав, что под ними бьет родник. Но в одиночку ему убрать эти валуны не под силу. Убрав камни, путники утолили жажду, а родник растекся по огромной территории. Старика звали Кошкар-Ата. В конце прошлого века эта река превратилась в сточную канаву. В нее стали сбрасывать мусор, отходы, а также грязную воду из автомоек и бань. И вот совсем недавно городские власти облагородили эту реку, почистили ее, положили дорожки, поставили фонари, установили скамейки. Теперь все горожане здесь занимаются активным отдыхом. Нам тоже захотелось с ветерком прокатиться вдоль берегов реки и полюбоваться окрестными пейзажами. Чисто, красиво. Но хочется отметить, что несмотря на внешнее благополучие, уровень воды в реке все же продолжает падать. Экологи говорят, опасность того, что она может исчезнуть лет через 20, все же существует. Чтобы не потерять реку Кошкар-Ата, необходимо полностью очистить все ее притоки. Жители города должны помнить, что река Кошкар-Ата – это их самое главное богатство. Они должны ухаживать за ней, чистить русла, берега и вообще оберегать и оставить ее в целостном первозданном виде для своих потомков. Кстати, как уроженец этого города, я тоже хочу внести свою лепту. Не бросайте мусор, где попало. Небольшая передышка съемочной группы, и путешествие будет продолжено. Впереди нас ждет одно интересное место, с которым связано немало легенд. Совсем скоро вы узнаете, по ком звонит древняя наковальня и чей покой охраняет змея на Святом холме. Что может случиться, если пойти на звон металла? И какое место стоит посетить, чтобы уберечь себя на дорогах? С начала экспедиции мы проехали более 1500 километров. Наши Mitsubishi нас не подвели, не подводят. И верю, что не подведут. Но на всякий случай мы решили заехать в один необычный мазар, который пользуется популярностью у автомобилистов. Потому что там можно получить благословение, вы не поверите, для своей машины. И такое, оказывается, бывает. Для этого надо оставить в том месте какую-нибудь деталь от своего авто. Дорога предстоит дальняя, поэтому нам тоже захотелось получить благословение для своих машин. И вот наша цель – местечко Темирши-Ата. Оно находится на выезде из Шымкента. Шымкент – это город, где круглые сутки кипит жизнь. И люди здесь ездят на своих машинах очень быстро. И другим водителям за ними не угнаться. А почему они так быстро ездят? А потому что у них есть Темирши-Аулие. Он благословляет всех водителей на дорогах. На Великом Шелковом пути в XIII веке стояла маленькая мастерская по ремонту повозок. Мастер по металлу и дереву Темирши приветливо встречал проезжающих. И пока их нехитрое походное снаряжение приводилось в порядок,
путники отдыхали среди прохлады тенистого сада. Сегодня по маршруту Шелкового пути пролегает автобан, но все так же у его обочины находится маленький оазис, в котором проезжающие, как много веков назад, могут отдохнуть и набраться сил перед предстоящей дорогой. Этот мазар находится прямо на трассе, и водители, особенно дальнобойщики, могут прийти сюда и прогуляться по этой тенистой аллее. На холме, где покоится легендарный мастер, выросли деревья, а его дух, верят люди, благословляет всадников на современных повозках перед долгой дорогой. Раньше сюда приходили только мужчины, а сейчас сюда приходят и женщины, потому что в нынешнее время женщин-водителей тоже стало очень много. Саламатсыздар ма? Ниеттериңиз кабыл болсун. Рахмет, рахмет. И вот меня уже встретил в Шыракшы Хаким Сайбаев. Послушаем его, расскажет ли он нам какую-нибудь интересную историю. Но сначала положенная молитва и бата. После молитвы я прошу Хаким Ата рассказать про святого Темирши. 7 веков назад Аулие жил, а память о нем до сих пор жива в народе. Ведь у него был дар. Он мог держать железо голыми руками. Говорили даже, что оно само расплавлялось в его ладонях. Проезжавшим по шелковому пути путникам он ремонтировал повозки, менял подковы у лошадей. Воинам он делал мечи и копья. 112 лет прожил Ата, а когда он умер, на его могильном холме сами по себе стали расти деревья. В этом месте не раз пытались построить мазар, но тот, кто начинал рубить деревья, вскоре погибал. Тут живет птица, которая охраняет его могилу. А вон те камни, видите? Там живет оберег. Вон там вот, между двух камней, живет змея. И Шыракшы Ата говорит, что эта змея охраняет покой Темирши Ата. Шыракшы ежедневно ухаживает за территорией мазара Темирши Ата, которая, благодаря стараниям его 5 детей, превратилась в большой земельный массив из 6000 деревьев. Мечтает он о том, что когда-нибудь ему удастся провести сюда электричество. А вот и место, откуда все время раздавался звон металла. Интересно, для чего люди делают это? Если ты приехал к Темирши Ата, то должен ударить по этой наковальне. Не знаю, откуда пошла эта традиция. Настоящая наковальня Темирши Ата была каменной, но потом ее потеряли. А эту, железную, я сам сюда принес. Знак во сне получил. Каждый человек, который приходит сюда, должен этим молотком постучать 3 раза по этой наковальне. Дурсхо! Вообще считается, что желания будут исполняться. Вот эта вот рельса предназначена для тех, кто собирается в очень дальнюю дорогу. Ну что, пойдем дальше. Совсем скоро вы узнаете, какое несчастье постигло рабочих, пытавшихся сломать арку мазара Темирши Ата, и что произошло с нашим героем, который услышал звон наковальни за сотни километров от захоронения. По словам Хакима Ата, дух этого места наказывает всякого, кто пытается его осквернить. Он сам видел, как под человеком, который ругался здесь бранными словами, оступилась лошадь. Он упал и стал инвалидом. Но может и щедро одарить Ата всякого, у кого добрые намерения. 3-й месяц у Булата была депрессия. Все ему было не в радость. Он считал себя несостоявшимся во всех отношениях. Дела шли плохо, своего жилья не было, денег все время не хватало. Из-за этого он часто ссорился с женой. Ему казалось, что со всех сторон на него сыплются одни неудачи. «Ну разве может у одного человека быть столько проблем?» – думал Булат. Меня все раздражало в этой жизни. Больше всего меня раздражало то, что моя
беспомощность, безысходность в этой ситуации, что я не мог обеспечить свою семью. Ни прокормить, ни жилья не было, ни работы. В один прекрасный день жена посоветовала Булату поехать по святым местам. Она упорно твердила, что это кардинально поменяет его жизнь. Булат не верил, что поездка может улучшить его финансовое положение, но супруга настаивала. Мужчина не мог себе позволить длительную поездку, ему надо было думать о заработках. И он решил посетить мазар Кош-Хората, который находился неподалеку. Я не верю в это и не мог поверить даже в то, что поездка в какой-то мавзолей могла решить мои все проблемы какие-то. Но жена все время настаивала, надо съездить, что это может помочь. Ну, в конце концов, я сломался. В один из дней Булат сидел у мавзолея Кош-Хората, очень грустный. Он был полностью погружен в свои мысли и переживания. Вдруг, откуда ни возьмись, к нему подошел старик. Хотя Булат был практически уверен, что вокруг него никого не было. Старец поинтересовался, отчего он так печален. На что мужчина ему ответил, что уже 5-й десяток доживает, а до сих пор не может своей семье достойную жизнь обеспечить. Нет ни денег, ни жилья. Даже своим внукам нечего оставить. Да, я, конечно, понимал, что это все может быть для кого-то показаться ерундой, но для меня это была катастрофа. Мне надо было быть мужчиной, чтобы прокормить свою семью. «Я понимаю», — сказал Булат старцу, — «стыдно просить, если ты жив, здоров и еще полон сил, ведь многим еще труднее живется». «Вот это ты правильно делаешь, что не просишь», — сказал старик. «Только горевать не надо. Через полгода купишь квартиру». Старик ушел. А Булат еще долго сидел у мазара, обдумывая слова незнакомца. «Ясное дело, что он глупость сказал», — рассуждал Булат. Но удивляет, с какой уверенностью старик произносил эти слова. Я был, конечно, очень удивлен, но казалось, что он что-то знает. Мне даже показалось, что это сам Кош-Хората. Но это казалось больше похоже на детскую сказку, чем на правду. Поначалу Булат не придал значения словам, которые произнес старец, но со временем заметил, что они крепко врезались ему в память. Он обдумывал их каждый вечер, но никак не мог предположить, при каких обстоятельствах человек, у которого нет ни одной лишней тенге в кошельке, может за полгода купить жилье. Тем не менее, Булат почти каждую ночь видел во сне новую квартиру во всех подробностях. Я видел в квартире, как расположены комнаты, цвет стен, пола, потолка. И когда я рассказал об этом жене, она не смеялась, а говорила, что «шахслыққа жорылсын, сон в руку». Через 2 месяца в окно дома, который снимал Булат, постучали. На улицу вышла жена, но никого снаружи не увидела. Через какое-то время снова стук. На этот раз вышел сам Булат. Прошел вокруг дома. Никого. «Надо бы поймать шутника и уши ему надрать», — подумал мужчина. Когда Булат зашел в дом, на крышу, в окна и двери обрушился целый град громких стуков. Казалось, что много людей обступили дом со всех сторон и стучат по нему молотками. Не знаю, больше чего было во мне, страха или злости. В первую очередь я должен был защитить свою семью, свой дом. В конце концов, выйти защитить свою жену. Булат решил выйти из дома. Он не знал, что может произойти в следующую минуту, и готовился к схватке с хулиганами. Но ни на крыше дома, ни вокруг него, ни на улице снова никого не оказалось.
Мужчина увидел, что на дороге у дома стояла неприпаркованная машина, будто была кем-то брошена. Ее открытая дверь красноречиво говорила о том, что происходит что-то неладное. У меня была мысль, что не надо подходить. Странная машина, но ноги сами меня несли к ней. Потому что я думал, что все звуки, стуки, которые были в доме, связаны с этой машиной. Когда Булат подошел к машине, он увидел, что в ней лежит мужчина. Он не дышал. Это можно было предположить, глядя на цвет его лица. Я подошел, в водительском сиденье сидел мужчина, откинувшись на кресле. На первый взгляд показалось, что он без сознания, как будто и спит. Я начал его будить, но он не подавал признаков жизни. Булат крикнул своей жене, чтобы она вызвала скорую помощь, а сам принялся делать искусственное дыхание. Медики приехали быстро и отвезли мужчину в больницу. Булат поехал с ним, решив сопровождать незнакомца, пока не убедится, что тот будет жить. Все обошлось. Врачи сказали, что жизнь пациента вне опасности. А еще признались, что если бы Булат вызвал их чуть позже, то его не удалось бы спасти. Я сам не ожидал от себя такого поступка и вообще не думал, что способен на такие поступки. Тем более спасти чью-то жизнь. Я был счастлив. Когда незнакомец пришел в себя и врачи рассказали ему о поступке Булата, он сразу же захотел познакомиться со своим спасителем. Мужчины стали общаться. Наконец-то Булат смог узнать имя своего нового друга – Ержан. Он оказался бизнесменом, владельцем небольшого завода. Как-то придя в гости к Булату, Ержан увидел его скромное жилье и сразу заявил, что в знак благодарности купит ему квартиру. Я, конечно, обалдел от такого. Стал отказываться, что эта квартира стоит таких денег. Но Ержан сказал, что ты спас мне жизнь. Что стоит квартира по сравнению с жизнью? И по Корану 5-ю часть прибыли человек должен отдавать на добрые дела. А как раз 5-я часть его завода и была стоимостью этой квартиры. Вот так. Булат не может объяснить происхождение стуков в доме. Для себя он решил, что это был единственный способ предупредить его о том, что кому-то нужна помощь. А кто именно хотел об этом предупредить, не так важно, решил мужчина. Конечно, мой случай уникальный, но хотя в то, что совершенно чужой человек купил мне квартиру, что мне повезло, в это еще люди верят. А в то, что стуки в доме, звуки и то, что мне кто-то что-то предсказал, в это никто не верит. Когда Булат получил договор купли-продажи на свое новое жилье, то подсчитал, что со дня его встречи со стариком у Мазара Кошкарата прошло ровно 6 месяцев. Скажите, Ата, а зачем паломники оставляют здесь все это? Не знаю, кто это придумал, но из-за этого у меня уже спина болит. Ни мне, ни внукам покоя нет. В народе сложилось такое поверье, что каждый водитель должен принести сюда какую-то запчасть от своего автомобиля. И люди верят, что после этого их железный кон будет работать исправно, и они никогда не попадут в аварию. Но Шырахшы Ата жалуется, что ему приходится каждый день вносить сотни килограммов металлолома за территорию Мазара. И он говорит, что этого делать совсем не надо. Раньше здесь была огромная, большая свалка запчастей, но Шырахшы Ата успел это все вывести за город на свалку. А вот это вот все собралось буквально за несколько дней. Есть у Хакимата еще одна история, связанная с дорогой, которая проходит почти вплотную к Мазару. Когда ее прокладывали, то хотели разрушить арку при входе в мавзолей.
Но рабочие так и не смогли этого сделать. У них или техника ломалась, или сами они чувствовали себя плохо. Дорога должна была проходить именно здесь, но строителям пришлось ее передвинуть на 15 метров. Прошло 7 веков, но не умолкает звон старинной наковальни. По сей день люди просят святого Темирши дать им защиту и уберечь от неприятностей. Жақсы, біз жүрейік. Рахмет. Жақсы, сау болыңыздар. Жақсы, сау болыңыздар. Ну все, нам пора в путь. Никто не знает, в чем наше предназначение, но порой оно кроется в вещах, незначительных на первый взгляд. И если уж слышите звон наковальни, как герой нашей истории, то действуйте незамедлительно. На самом деле я очень рад, что наша экспедиция посетила город Шымкент. Город стал намного больше, город стал намного шире, город стал намного светлее. Это как улей Шымкент, так он и сохранился, в принципе. Людей очень много, везде тебе улыбаются, везде с тобой здороваются, люди узнают, и это очень приятно. Запомнилось, конечно же, это Пошхарата, тоже порадовало, потому что раньше эта река была загажена, здесь было очень много мусора. Но сейчас приятно видеть, что тут все благоустроено, для людей сделаны все удобства, люди отдыхают, наслаждаются. И, наконец-таки, я все-таки сниму эту дурацкую шляпу, потому что меня заставил одеть ее продюсер, объяснив это тем, что мы находимся в Техасе и нужно одеть обязательно такую шляпу. Почему называют Техасом? Это не из-за того, что здесь творится какое-то беззаконие или люди гуляют с пистолетами. Нет. Просто город – это такой центр, где… это такой регион, который снабжает, ну, если не весь, то, по крайней мере, большую часть Казахстана овощами и фруктами. Здесь очень плодородная земля, здесь трудолюбивые люди. И еще один момент. Здесь такой же климат, как и в Техасе. Ну что ж, на этом наша программа подошла к концу. Спасибо, что вы терпели меня 45 минут. Пока. Смотрите в следующем выпуске. Камни будут испытывать нас на прочность. Кто проходит, а кто застревает между валунами 40 ангелов? Пройдет ли Нуридин Бидосов сквозь скалы? Что привиделось нашему герою, когда он столкнулся в расщелине со змеей? И какой подарок ждет того, кто с достоинством принимает испытания в святом месте?